Доброго времени суток. Того. Мы добрались, да, до деревни Новичков. Сейчас тут полазим. У нас вроде бы как должен быть выброс скоро. Полазим, попробуем. Что тут у нас есть? Ай, не допрыгнул, братан. Допрыгивать надо. Блин. О, отлично. Да ну что такое? Ну подожди, да, ящичек разобью. Ой, не то нажал. Верните. Ничего нету. Ну, ладно, забираем рюкзачок. Чалим прятаться. Так. Выброс. Че стоим? Парни, че стоим? Выброс. Валим. Давайте заберем все нафиг. Она здесь не стояла, не лежала. Заберем все с собой и спрячемся. Вот после выброса пойдем поищем артефакты. Парни, привет! Так, ну мы тогда можем почитать. Ой. Так, а ну сейчас проверим, чтобы у нас все было спрятано. Ну все, отлично. Пока выброс журнала. Просьба и задание. Огнемет прапору. Так, это мы просмотрели, да, личные заметки. Хорошо. Просьбы, воспоминания. Так. Никогда не знаешь, где и когда найдешь артефакт в зоне. То несколько дней ни одного, то вдруг куча сразу, как яблоки, упавшие с дерева. В детстве мы жили в поселке, где-то на юге. Весь поселок был окружен яблочными садами, а по осени, когда уже собрали урожай, на деревьях оставались еще куча яблок. Тогда сады открывали для всех желающих. Все собирали яблоки, каких там только не было. И мы с братом и родителями тоже. Потом всю зиму в доме стоял запах душистых яблок. Как-то я достал коробку, которую для чего-то берегли. В коробке каждое яблоко, завернутое в бумажку, но как вкусно пахнет. Коробка полная, взята пару яблок. Значит, заметят. Так я надкусил каждое и завернул снова в бумажку. Видимость целостности. Видимость целостности. Смешно. Брат, наверное, так там и живет. И по-прежнему собирает яблоки. А я вот тут свой урожай собираю. Так, понятно. Так, выброс у нас закончился. Отлично. Так, парни, дайте выйти. Ну что, темно-то так. О, привет, братан. Ладно, потом мы с тобой пообщаемся, друг. Темно, дайте вы. Выходим, не толпимся. Парни, сейчас мы разгрузимся. Сейчас разгрузимся и пойдем пособираем, что выпало. Нам нужны артефакты. Ух ты, как громко-то. Что я выложил? Нож верните. Вот это. Да ладно, пусть будет, не так много они весят. Так, хорошо, давайте сохранимся. Стоп, давайте забэкапим, у нас там сохраночка есть. Капнем. И... Так, ну пойдем. На рыбалку. На рыбалку. Дождь идет, правда. Кабанчики. Ну, только не говорите, что здесь поблизости ничего не будет, ну. Ага. Он прям под носом у меня был, да? Отлично. Отлично. Прям за деревней. Круто. Прикольненько. Даже очень интересненько. И что у нас за артефакт? Ох, как гремит-то, а? Что у нас, медуза, что ли? Медуза — это хорошо. Медуза нам нужна. Это медуза? Хорошая медуза. Хорошая. Так, пойдем сохранимся. Так, ну, рыбалочка удалась. Так, ну что, пойдем поспим тогда. Раз все у нас при себе. Так, сейчас.
Хорошо. Так, что у нас по времени? 5:45. Отлично. Так, одеваемся. Кто-то там спит еще. Куда нож? Ружка не стоит, да? Супер. Хорошо. Че спим, парни? Просыпаемся, уже пора. Пойдем. Да пошел ты куда подальше. Ты офигел? Волчара. Опять куда подальше. Ты посмотри. Давайте сохранимся. Так. Канистра. Так, нам с волком надо перетереть, да? С волком, потом пойдем откроем нычку. Ну, давайте оставим контейнер. Разбудим этого негодяя. Вставай. Слышь, ну что тебе среди ночи? Вставай давай уже, какая ночь, уже утро, блин. Да пошел ты куда Иди. подальше. Давай, зараза такая. Слышь, ну что тебе среди ночи? Ты че, на приколе? Там Пошел там на вон. полке. Ладно, подождем 10 минут. Пойдем, у нас там заряжается, по-моему. Дарил. Да вот так. Ну что там с моим ПДА? Зарядился? Минутку. Да, зарядился. Держи денежку. Вот, хорошо. Так, давайте сразу его почитаем. Манько! Манько. Нифига нет. Ну что такое? Ну, как так-то? Ну как? Стоп, ну давайте проверим оружие. Пока у нас есть время, можем что-нибудь вычинить. И деньги есть, в принципе. Давайте дадим, пусть починит. Да вот, подремонтироваться. Эту пуху 100 рублей. О. Давайте купим у него ремкомплектов. Давай для оружия. Так, по 1000, да? Соберем ремкомплект для оружия. Для брони. Ну, бля. Все? Ну ладно. Все так все. Потратили чуть-чуть денежки. Нормально. Так. У нас уже для оружия 6 штук. Для брони 1. Для брони дорогие, надо покупать. Где Волчара еще не пришел? Да он офигел? Что-то устал я. 6:06, алло. Не прошло, выложился уже. Дядя, ты че спишь ты так долго? Вставай! Слышь, ну что тебе среди ночи? Да ты, блин, ты че, тебе гранату в штаны пошел засунул? ты куда подальше. Бля, ладно, пойдем к Сидору. Че там с Сидором, нам надо тоже пообщаться, да? Пообщаемся с Сидором тогда. Блин, ну как вот быть, не надо... Не-не-не, стоп, сейчас, секундочку. Если мы будем открывать нычку, нам надо все забрать. Отбоя бы не было. Вот как Так. как расскажу друг однам, что тут творится. Выложим сразу туда все, что не надо. Привезу. Все отца. Хотя хвосты-то нам точно не надо. Правильно? И батоны не надо. И... Короче, анекдот. Да тихо, Надо было анекдот. еще банку тушенки. Подъезжают как-то к бару два сталкера. Один на навороченной Тойоте, другой на раздолбанном таком дураке. Без тачки и видит тут всё. Чё тебе? Так, сейчас, секунду. Ничего. Не к Сидору пусти. Что притащил? Сидор, привет. Меченый. Что хотел? Так. Так, ну давайте с самого начала, товарищ Сидор. Я по делу принес контейнер с артефактом. Что за артефакт? Командир Дологовского блокпоста передал за огнемет. А, прапор, да, я ему обещал. Ну, он же говорил, что Леший придет. Погоди. Погиб Леший, немного не дошел он до тебя. Видимо, псы загрызли. А огнеметы, вот как казаки, как хорошо. Вот как казаки, это здорово. Так, жаль, умелый был сталкер. Ну да ладно, давай контейнер, держи огнемет. Привет передавай прапору. Презент, вот тебе. Спасибо, пошел я. Да не-не-не, мы пока не уходим, Сидор, не торопись. Надо работать не... Так, вызывал, что ли? Сидорович,
Вызывал, что ли? Меченый, я тут поразмыслил на досуге и хочу тебе кое-что предложить. Тебе, по большому счету, нужно искать этого стрелка. Так ведь? Ну, допустим. В общем, я тут по стрелку узнал кое-что. Правду, есть такой сталкер. Был, по крайней мере. Уже много месяцев о нем ни слуху, ни духу. Говорят, он дорогу на север зоны нашел. А места там тронутые. И тронутый Клондайк, да. В общем, я помогу тебе искать его следы, как ты понимаешь, не за красивые глаза. Придется отрабатывать. С другой стороны, всем будет хорошо. Ты со своим стрелком разберешься, я заодно узнаю, что с тобой стряслось. Так, заодно и узнаешь, что с тобой стряслось. А у меня, ну, в смысле, от нашего сотрудничества кое-что поимею, а? Лады? Продолжай, слушаю. Серьезный ты мужик, сразу видно. Нам такие люди нужны. Мы с другими торговцами тут расследование одно проводим. Хотим найти путь на север, к центру зоны. Только там кто-то или что-то, походу, мешает. Хрен его знает, как твой стрелок проскользнул смог. Понимаешь, есть там одно место, где мозги закипают. Жуткая штука, да. Но ближе к делу. Недавно слух прошел, что к воякам попали какие-то важные документы. И, в общем, в последнее время они развернули нездоровую активность в окрестностях агропрома. Возможно, одно с другим напрямую связано. А может, просто совпадение. Есть мнение, что в документах тех как раз содержится информация о том, как безопасно миновать область мозголомную. Так вот, то, что военные накопали, пока что хранится в главном корпусе института. Хранятся, конечно, куда же без этого. Только оно нам здорово нужно. Понял, о чем я? Не вполне. Ты хочешь, чтобы я шел штурмом, штурмовать охраняемый военный объект из-за какой-то там туманной твоей мысли? Да ты что, уважаемый, головой сам стукнулся? Ты пошутил? Я посмеялся. Слова-то мои не перевирай. Причем тут штурмовать? Я тебе говорю о том, что нужно как можно более подробно выяснить обо всей этой истории с документами и подозрительной активности вояк. Конечно, добыть сами документы это было бы идеально, но я же все понимаю. В общем, предлагаю тебе для начала просто сходить на агропром, осмотреться на месте. Кстати, тут на днях солдатик оттуда прибегал, водочку у меня спрашивал. Они упоминали, что у них на днях сбежала парочка пацанов. Сидят вроде там же, недалеко от базы, на болотце. Попробуй у них обо всем и вызнать. Теперь понял? Понятней? Понятней. Поговори с дезертирами, посмотреть, что и как. Так, точно. Ну а если вдруг удастся каким-либо образом заполучить что-то вещественное, то обязательно это семье. Понял. Хорошо. Координаты и необходимую информацию я тебе закачал на ПДА. А если на словах объяснять, так пойдешь на север через свалку, а потом повернешь на запад. И через пару километров выйдешь прямо к агропрому. На свалке, кстати, артефактов поболее, чем здесь, но фонит там местами по полной программе. Так что советую прикупить у меня антирада или водочки. А то будешь потом светиться вроде новогодней елки. Шутка юмора. Ну, удачи. Так, найдена информация о новом пути. Это отлично. Так. А сейчас... Так. А ну давай поторгуем. Что у тебя есть? У тебя ни хера нету, да? Простите за выражение. А мне... Ух ты, какой красивый-то, а! Хорошо, ну мне спички 2 коробка. Мне пока не надо. Ладненько. Сидор, иди, бывай. Да до встречи. Так. Сейчас, секундочку. Давайте сходим к волку, пообщаемся. Может, он проснулся уже? Да. Будем думать, что делать. Мне надо открыть нычку. Представьте такое дело. Волчара, ты охренел? Ты что спишь? Волк, Там, ты дурачок? Там на полке посмотри. На какой полке? Ты чё, блин? Соня, давайте сохранимся. Наверное, надо перезагрузить игру. Что-то он тормоз какой-то, блин. Старый сталкер, не раздумывая. Говно. Соня проснулся. Ой, капец, я торчу. Здорово, волчара. Сонный. Привет, меченый, какими судьбами? Так. Юрик на свалке в неприятности вляпался. Помощи просит. Опа, объявился наш путешественник. И что с ним стряслось на этот раз? В баре какому-то лысому продулся. Должок небольшой, но отдавать, понятное дело, надо. Он из бара, ну и сделал. Но его на свалке братки нагнали. Трясут, что грушу. А у Юрика за душой только застиранные портки. Меченый, а ты чего такой добрый? Со свалки аж ко мне примчался. Юрик тебе кто? Просто жалко парня стало. Салабон совсем.
Писался, обещал браткам за него рассчитаться, а у самого тоже в кармане не густо. Так что... с этого бы начинал. А то Юрик в беде, помоги. Должок за тобой уже, как я понимаю. Кредиторы наседают. Наседают. И чего они хотят? Их устроит или простенький артефакт, или 10 тысяч в местной валюте. Действительно, немного. Только поступим так. За насыпью у дороги грузовик перевернутый валяется. Видел, наверное, один герой из здешнего молодняка на днях решил возле него пошариться. Кто-то наплел ему, что артефакты тяготеют к большим металлическим объектам. Самое интересное, что арт какой-то он там действительно рядом нашел. Да только не знал, дурилка, что фонит возле грузовичка сильно, а счетчика с собой у него не было. В общем, успел он арт подобрать, в рюкзак убрать, а потом ему резко поплохело. Еле выползти из очага радиоактивного сумел. Повезло, что пара опытных сталкеров возвращалась со сходки. Сидору хабар волокли. Заметили они парня, вкололи ему антирад и дотащили до деревни. А теперь к сути. Рюкзак с артом сопляк бросил там же, у грузовика. Так как подумал, что это из-за него ему хреново стало. Достанешь, он твой, сдачи не надо. И не забудь, сам антирадами запастись у Сидоровича. Да уж... Салаги эти. Спасибо за наводку, волк. Хорошо, артефактик. Так. Есть предложение? Так, это какую вещь? Так, выхожу из деревни, меня как будто в башку кто-то бьет, очутившись в подвале дома. Но это про аномалию. Двоится в башке, как так. Ну да, отходняк конкретный. Это тебя в аномалию занесло. Мы ее промеж собой тарзанка называем. Ученые головы, конечно, по-другому говорят. Телепортационный туннель с эффектом мгновенного переноса. Язык сломать можно. Недавно такие аномалии стали появляться, некоторые явно видно, другие слышно, а третьи, самые подлые, вообще ничем не определяются. А как они работают? Если бы я знал как, то и не здесь бы сидел, а в каком-нибудь университете западном нехилые бабки греб. А вообще мы заметили, кидает только человек, болты там или зверя совершенно игнорирует. Вынести может куда угодно. Этим и опасны эти тарзанки. Только этого не хватало. Так, ну на тарзанке мы уже покатались. Мы в курсе, что это такое. Не хочешь, да? Ну, до встречи. Так, наводочка на арт у нас есть. Давайте сохранимся. Я вот думаю, надо шнычку открыть, правильно? Так, стоп. То у нас... Получается, день 4. Блин, на 2 дня, что ли? На 1 день, получается. Йоу, просто неудобничок. Неудобничок. 6-7 день Сидора не будет. Как-то неудобненько. Сегодня 4-й день, потом 5-й. На 2 дня мы откроем. Не, надо открывать. Надо открывать. Пойдем откроем. Да хоть на 2 дня, но надо открывать. Чё тебе? Чё мне, чё тебе надо? Так. Стой, подожди. Ну, открой, Сидору, пусти. Все было уже открыто. Так. Нужно сохранить. Медузу возьми. Ну, здорово. Здорово, блин, здорово. Так, нам надо выложить вот это. Нет, бумажку отдай. Это 7 водки. 7. И там, по-моему, Кузя будет, да? 10. Это выложить. Печки. Выложить. Ну, извините, это такое, тут это... Надо заниматься этим. Канистра, 1,5 килограмма. Ладно, пусть покатается со мной, не страшно. Так, давайте артефакты, наверное, выложим. Дузу и этот. А ну, поторгуем с тобой, друг. Торговать. Что ты за них хочешь? 14,9. Я понял. Бывай, братан, не нуди. 14,9. Хорошо. Хорошо. Так, что нам еще надо?
Антирад есть. Хлеб наверху, да? Ладно, давайте сохранимся. Идем, сохранились. Пойдем. Какого времени? 6:51. Хорошо, идем. Огонь, огонь. Валите их, валите, парни. Ну, бля, какой звук такой прикольненький. Братан, а ты откуда? Ты мои артефакты собирал? Да. Вот ведь как грустно. Здоров. Здорово. Че, мои артефакты хотел собирать? Нет? Куда идешь? На болото, что ли? Или куда? В деревню? Я понял. Надо бы ливнуть сразу от вас отсюда. Неохота с вами стреляться, ребятки. А, стой. Нам надо к воякам подойти. У нас здесь кто сегодня? Кузя, да? Кузя, привет. Леса тут, блин, сталкеров-то куча такая. Ходят, артефакты собирают. Привет, Кузя. Приветствую тебя. Так. Товарищ майор, мне тут подсказали, что с тобой можно кое о чем договориться. Подсказали? И что же ты хочешь? Пока ничего. На ту сторону перейти. Патронов для калаша, например. Если сумеешь водки достать, договоримся. Водки принести. Сколько? У меня скоро юбилей намечается. Круглая дата, так сказать. Я хочу отметить его по-настоящему. Закуски у нас валом. Тот кричит, у них хавчика нету. Это говорит, закуски валом. Горячительного, как всегда, не хватает. Чтобы лишний раз барыги не бегать, может, принесешь мне бутылок 5. Будет у меня маленький стратегический запас. Тогда и тебе будет чем разжиться. Или патронами, или медициной. Оружие есть хорошее. Мне только к Сидору смотаться. Тогда жду. Так, ну у меня водка есть, 10 штук. С юбилеем вас, товарищ майор! Не ори, не на плацу. Принес, что ли? 5 бутылок, как договаривались. Патроны и 2 аптечки. Ё, красава! Удружил, запомню я тебя. Держи 3 пачки патронов и пару аптечек. В нагрузку будет желание. Подходи, может, еще чего сторгуем. Спасибо, я пойду. Так, это мы сейчас можем пройти бесплатно. Я насчет того поторговать. Автомат, пулемет, так, патроны, гранаты. Так, автомат, пулемет. Ага, есть возможность получить АК-74. Стоит сколько будет? 10 бутылок. Ладно, в другой раз. Так, а ну... Все, и я пойду? И я пойду, да? Ну, давайте сохранимся. Так, интересно, а ну, стоп. Журнал Бартер Кузнецов. 10 пузырей, аптечки. Так, поменяли, да? 150 патронов, 4 бутылки водки. 120 патронов, 5 бутылок. А ты жук. Ладно. Пойду я. Не стреляйте, нет? Проверим. Нет, ничего. Хорошо. Не сильно и хотелось. Че ты тут стоишь? Ты хавчик просишь, что кричит? Водку давай. Хрен вас поймешь, ребята. Так, мы хорошо прошли. Пушканов не стреляли. Кстати, Понял. пришел сталкер. Упс, сейчас улечу, да? Ему, видимо, худо пришлось. Да, видимо, да. Он на хвосте каких-то тварей притащил, говорит, что долго не продержится. Он, возможно, знает о стрелке, так что бегом к нему. Даю координаты. Понял, Сидор, понял. Бегом к нему, это хорошо. Да ну что ты орешь, сейчас подойду. Сейчас буду, друг. Вот так и загнешься. О, Не за хвост собачий. хвостик. Откуда тут хвостик? Она что, сама сдохла? А ну тут. Ничего. Мужик говорит, сюда. Мне бы кастрик распалить. Кто-нибудь! Ладно, давай. Лис, сталкер. Куда мне? Ты Лис? Сидорович меня прислал. Я хреново мне, братан, аптечку не найдется. Есть, конечно, держи. Ну как? Так, братан. Ты на аптеке? Хорошо.
Спасибо, доктора бы. Говорил, что он тут где-то, на кордоне. Да вот не дошел я. Ты сам-то как? Кто? Куда идешь? Не знаю, память я потерял. Сидорович Меченым окрестил. Иду пока на север. Буду искать знакомых. Или знакомые места. Ты, говорят, про стрелка что-то можешь знать. А он, похоже, ниточка к моему прошлому. Расскажешь про него? Меченые. Значит, ладно. Про стрелка и его группу я слышал. Можно даже сказать, общался. Как-то его группа моих ребят обстреляла. Никто не пострадал. Они явно других ждали. Так что дальше разошлись мирно. Поматерили друг друга через овраг и разошлись. Серый, сталкер знакомый, на свалке. Он вроде бы сейчас, но вот он о стрелке больше должен знать. Слушай, за мной по следу стая псов идет. Надо с ними разобраться. Потом продолжим разговор, ладно? Спрашиваешь, сам-то или помочь? Я еле на ногах стою. В глазах двоится. Но куда же деваться? Порвут иначе. Ладно, постараюсь помочь тебе. Так, а сохраниться не? Ты каслик разожжешь? Нет, братан. Хотелось бы Я понял. Лис, враг, выходите. Красава. Я не... Охренеть, каких собачек сюда нам притащили, блин. Как оно все тяжко. Братан, лис. Ничего полезного, я понял. Собачка там стоит, лис. Ты красава, блин. Ничего, ну конечно, он же завалил, да? Не хочет говорить. Давайте сохранимся, а? Или лис подойдет, разожжет. Сейчас надо вот эту... Блин, я что, без пистолета? Да что ж такое? Что мне так везет-то? Подставь пестик, пожалуйста. Да ты чё, живучая-то такая? Сколько в тебя стрелять? Охереть! Подтягивайся, подруга. Кто там стреляет? Охренеть, там еще кто-то стреляет. Да что ж такое? Со всех сторон стреляют. Здесь мои артефакты позабирают все. Все, одолели твари. Красава ты, молодец. Ты что делаешь, алло? Каслик разожжешь, братан? Каслик, друг. Да кинь ты эту шавку. Ну все, убрал. Бля, ладно, я понял. А тебя хрен дождешься, друг. Иди сюда, пообщаемся. Да ну, брось, фу, как. Иди сюда. Вот рачком, давай. О, каслик, братан. Молоток. Вот дерьмо-то, а. Да ладно, не ругайся. Готов Тут что ты, спускаться. сел? Хорошо, давай, пообщаемся. О, 762. Да. Спасибо огромное, Меченый. Сам бы я не справился, скорее всего. Сам видел, какая стая была. Держи немного патронов. От собак в самый раз. Да Как ладно, мне я всё тебе надоело. помог, ты мне. Если сможешь, помоги еще одному человеку. Помочь кому? Мне втроем с янтаря шли. Я, Рыжий, Крот, кое-какой хабар тянули. Сидоровичу сдать собирались. Уже на агропроме попали в засаду. То ли бандитов, то ли наемников. Я так и не успел разобрать. Рыжий, пока бежал в укрытие, в аномалию кисель влетел и сильно покалечился. Хабар, конечно, пришлось скинуть. Крот стал отвлекать нападавших на себя, а я рванул к Рыжему и смог дотащить его до заваленного туннеля. Там и оставил. Сам я, как видишь, сразу на кордон бегом доктора искать. Лучше него ожоги от киселя никто не лечит, не умеет. И почти ведь уже до насыпи добрался. Да псы накинулись, порвали всего. Рыжий долго не протянет. Найди доктора по ту сторону насыпи. Он должен быть где-то. Объясни ситуацию и прошу, поспеши. Рыжий, Сидорович говорил, что он нашел меня в беспамятстве и на горбу дотащил до деревни. Считай, что спас от смерти. Конечно, я помогу ему. Лучше бы я сдох. Да ладно, тихо. Спасибо, я пока отлежусь пару деньков и тоже к Рыжему подамся. Эх, аптечками бы только разжиться. Что, постоянно аптечки нужны? Да не говори. Последнее время эти слепые псы еще больше мутировали. Достаточно крохотной ранки и каюк, поэтому приходится сразу же обеззараживать и вырезать целый кусок зараженного мяса. Если согласен, то я тебе за десяток аптечек рецепт подкинул. Постараюсь собрать столько. Так, спасибо, друг, буду ждать. Лис, я принес тебе, как обещал, 10 аптечек. О, как раз вовремя, хоть немного оклемаюсь. Держи, поправляйся. Спасибо за помощь. Рецепт могу скинуть. Как огненный шар из электро получать. А нет, так у меня сам шар есть. Что возьмешь? Давай рецепт, я сам и сварю. Так, до встречи. Отлично.
Ребятки, ну серия уже длинная, давайте сохранимся, а на следующей пойдем уже дальше. Будем выполнять задания, потому что заданий накопилось уже великовато. Все, спасибо за то, что сидели со мной. Проходим Сталкер, продолжение следует. Кто впервые на канале, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Буду ждать в следующий раз. Все, всем пока.